стержни невыгодные? Ну как, в смысле, вот это, к ручке. Раньше-то выгодно было, а потом что-то я стала это. А они по сравнению думают, да легче это. Тем более в ручке они закрытые стержни, а тут непонятно как и какие они, что они. Раньше я вовсю стержни брала. Ну, я тоже тогда брала. Ну, что-то как-то Нет, они мало пригождаются, что ли, даже непонятно. ну, может, Ну, они тоже не ко берешь всему лишним, подходят же. и не всегда это сам. Но все равно, если брала, я им как встретилась. А потом что тут начинаешь писать, хрен не знает, кто пишет, кто не пишет. Это. А я говорю, может, и хранение вот это, может, более как-то закрытое, ручки все.